Лейтенант до конца понимал, как человеку, даже совсем покалеченному, хочется жить. Что за чувство волнует меня? Но это просто осталось. Может, мысли до крайнего дня очень мало, по сути, осталось. И по сути, а именно так, Печитать, это не Печитать, и считать это единицу тоже. И считать же банку пьяться, а ладони посередине зубы. Аист, это слово из Александра Ивановича Стоба. Подписывал свои стихи, письма, откровения в записной книжке Саша Что есть, на день или слава, машина неприступна с ним. Крушит веков сырующая лава, крушит и превращает в лес. Дворцов сияющие своды, холодно древних мастеров. И к нам доносит взрыв костров, сожженной мысли и свободы. О истина, дай нам ответ, чем ты пленишь людей и кто ты? Шли за тебя на шафоты, трудяк заключения нет. Всегда стояли за тебя, и ты была всегда дороже. Стою за истину и строже, смотрю на мир и на себя. Так сказал о времени и о себе поэт Воль Александр Столбов. Жизнь неповторима, и нужно ее пройти для людей. Большую роль в становлении характера сына сыграли родители Саши. Именно они дали сыну романтичность, возвышенность души, эмоциональность, решительность, порыв, взлет мыслей и фантазии – это мама, а от отца – основательность характера, самоулюбленность, требовательность к себе, ответственность, любовь к точности и, самое главное, ясное понимание роли мужчины на земле, на которой человек обязан беречь сокровенное, быть гражданином и вольным, сильным и любимым во всем. Хорошую службу заслужили парни книги. Он читал много, систематически, серьезно работал над книгами, обдумывая их, сопереживая героев. В аккуратно пронумерованных тетрадях делал выписки из произведений полюб... полюбившихся автора, афоризмы, мысли других. Лучше смерть, но смерть со славой, чем бесплатный дни позор. Слова шорты Ставели. Я забывал себя, когда дело шло о пользе Отечества, слова Суворова и сотни других авторов. Кто же есть?